есть зов души если человек чувствует что он может он хочет помочь то мне кажется даже каких-то 10-20 гривен в порядке тысячи человек могут спасти ситуацию благотворительностью должны заниматься все на мой взгляд просто каждый по мере своей возможности это как правило помощь на лечение детям которые собирают через телеканалы через Какие-то благотворительные фонды. Как правило, это такая точечная, целенаправленная помощь. Иногда узнаем через знакомых, иногда через телеканалы, через средства массовой информации. Ну, всі громадські організації безперечно, це залежить від кожної особистості окремо. Можна самому поїхати у дитячий будинок або будь-яку онкологічну лікарню і надати свою особисту допомогу і знати, що дійсно ці ну, свої затрати, які ти витратиш, підуть саме на цих дітей або на цих людей, тварин, і так далі. Все залежить від людини. У мене є подруга, яка є інвалідом першої групи. І вона двічі на рік свої речі. Ну, и не только свои, в целом, что сможем купить и отвезти на Бориспольскую колонию малолетних детей. Хотелось бы, чтобы благотворительность впервые касалась там, медицины и детских домов. Без понятия. Ну, люди у кого есть на это возможность. ну как, если там на улице идет человек, которому я вижу, что ему нужна помощь, ему нужно вызвать там скорую. А, еще что-то, конечно, я помогу. Ну а так что а да, так, организовать что... или найти, или там подумать тут, Я тут, не организовывала, но вот моя знакомая занимается этим. Она а, помогает детскому дому, она это все организовывает, собирает там всякие вещи, продукты, деньги, ну, кто что может. Да, по-разному отношусь хорошо. Заниматься должны все. Все в мире относительно. Кто-то может помочь, кто-то может помочь, кто, может помочь, кто не может, тот -то, вы не перепомню. Ну, нет, а что? Почему? В целом помогаем. Каждый чем-то помогает. У тебя, все же есть такая история, когда дети выросли, и старые вещи идут обратно. Ну, или там другим соседям там, бедным. Ну, как позитивно. Благотворительность, да. каждый должен заниматься. Каждый. Независимо от социального уровня. Ну, я думаю, что да. Ваши практики есть или, возможно, знакомые, близкие, родные под чем-то кому-то? Ну, есть и с моей практики. А какой-то пример можете провести? Сейчас нет положительно, положительно да. да. не только когда деньги есть. Да. Ну, в смысле, сколько? но ну, рубль не поможет. А... ну не ну, может не вы считаете, чем. вот может на своей практике или знакомые близкие там родные. ну Кто да, там чем... можно детям дарить игрушки свои или одежду. Как считаете, безвозмездно сейчас люди могут этим заниматься или уже не И могут? занимаются. Вообще. И занимаются? Ну, не конечно, да. конечно. У нас? Я У тоже нас много это знаю. Да, в наших жизненных примерах это да. есть. А какие вот Норма самые яркие примеры? Можете рассказать? Я Например, там, да. помогала девочке, которая психически имела заболевание. Вы имеете в виду размер финансовый? Или Нет, вообще? это не важно. Я денежно помогала, помогала вещами, особенно продуктами питания, потому что как бы семья была бедная, можно сказать. А как сказать. узнали об этом? А вот с ее мамой познакомилась. Мама замечательный человек. Но, к сожалению, вот у нее такая дочь с таким тяжелым заболеванием. Но слава богу, слава богу, до сих пор она как бы живет, здравствует. То есть все равно с миру по нитке голому рубаха. Конечно, кому-то в настоящее время это идет на пользу, кому-то даже нет. Но я не но хочу об этом говорить. Я добавлю просто Совре... И на в современном мире сейчас нас... за счет смс мы выезжаем часто. Приходят смс, и реально, которые нужно, мы отсылаем. Как бы да, это самое тоже, простое, мы спр... то, мы что мы можем сделать. Да. У нас очень много, как бы, вот деток нуждающихся, взрослых. Мы вот смс посылаем. То есть это тоже эквивалент как бы денег, допустим, есть. А если это не денег. Нет, то... А то, что остается старые вещи, от детей у нас две вообще дочки мы были Мешками большие. отдаем вот, мешками безвозмездно. Да, да просто. очень прилично хорошие вещи. А так, сейчас это у нас а только... норма жизни. Вам а многие а даже сейчас за еду повезло, да. э, даже благодаря, потому да. что сейчас некоторые проглость живут. Даже не только как бы у нас здесь в СНГ, вообще, даже в Европе люди работают в основном в заведениях за еду. К сожалению большому, но так сложился мир. И я, я считаю, что здесь ничего позорного нет. Все равно самая главная цель человека это работать как бы по душе. И, значит, они любят эту работу, раз они согласны даже за еду работу. Они не покидают и не уходят от хозяина, допустим, если это частное. А вот они все равно трудятся каждый день. Я считаю, что это дорогого стоит. Положительно. Положить, кто в наше время может и должен заниматься и могут Богатые. Ли... Богатые. Люди среднего достатка могут проявлять могут, это в какой-то степени. Однозначно. Да. Бывает, Но, к сожалению, у нас жизни. в основном сейчас бедные занимаются благотворительностью. И даже на Майдане, видите, бабушка приносит последний кусок сала. А богатые, ну, пинчук, как пример, это да. А так, в основном, все для себя конкретно. Ну да, например, на днях было такое, что холодно же сейчас и стояли люди на морозе ждали автобус мерзн и автобуса что-то около получаться нету девчонка сзади замерзла я снял куртку дал ей к примеру помочь кому-то вынести там какое-то что-то тяжелое это ну можно можно парней позвать которые вы окружают не пробегайте мимо помогайте не, помогаю. Как вы видите, да? при возможности если не совсем срочное дело а если... хотя можно очень-то и отложить что-то отлично отлично что есть такие ребята кто в наше время должен ею заниматься? Богатые мира всего. Бедные люди могут безвозмездно что-то для кого-то делать или это уже не может Ну, по мере их возможностей. На вашей практике или ваших знакомых есть что-то? Какие-то истории помощи кому-то друг нет, другу? Нет. Кто должен заниматься ей в наше время? Ой, я это не могу сказать. Сейчас в наше время вообще ничего не разберешь. Знакомые в моей практике нет такого даже все люди. Безвозмездно кому-то в чем-то помогать? Или это давно уже не модно? Еще осталась старая гвардия, которая может это сделать. А новая гвардия, по-моему, это не способна. В чем-то? В чем-то было, да. И денежная помощь была, и материальная, и вещевая помощь. Люди помнят, когда помогаете, или забывают быстро? Те, кто близкий, помнят, а кто посторонний, не знаю те, кто накрал и богато. Вот даже и бедняки прибыли. могут. Я думаю, что все желающие, потому что очень, ну, я знаю людей, которые э, болеют непосредственно, у них детки маленькие, и все желающие отзываются, в том числе, там, мы как э, одногруппники, друзья. Но ну, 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 даже ну, просто, например, передать информацию со своей стены на другую, это уже помощь, потому что как на наша цель, да, и вообще других людей, чтобы кто-то узнал об этом. Чем больше людей, тем лучше. Как считаете, безвозмездно вообще сейчас люди еще помогают или это давно-давно устарело? К сожалению, это единичные случаи, но они все-таки есть. И особенно большая помощь должна быть пожилым людям. И у нас осталось не так много ветеранов войны, которые некоторые живут вообще в коммунальных квартирах, что, как по мне, вообще ненормально, потому что они творили нашу историю и независимую Украину. В принципе, по возможности у нас помогают все. Ну, в первую очередь детским домам. У нас есть такая среди знакомых практика. Э, наше учебное заведение помогает тоже дому. Кто ей должен заниматься в наше время? Честно, миллионеры. Бедный, бедный не может помочь бедному, только богатый может помочь бедному. Какая да, за... это, это от, зависит от человека. Ну, музыканты друг другу, я музыкант. Ну, вот, например, если человеку надо там гитару купить, к примеру. Вот. Ну, с группы же ребята могут там помочь, скинуться, вот так вот. И потом, ну, как бы вообще не простить это деньги отдать. Э, допустим, если кому-то там помочь в плане, если в больницу кто-то попал или у кого-то проблемы с банком. У меня в группе мы друг другу помогали тоже в плане репетиции, оплаты. Ну, в общем, у меня друж... такие есть, а вы говорите только богатые. Но это, богатые это не значит деньги. Богатые это, значит душой богатые люди. Богатство, это вообще не деньги. Баст это когда, э, когда человек просто, душой богатый, все. А деньги они приходят потом. А если э, человек, например, э, вот как говорится, миллионы можно заработать и можно потерять. Но богатый человек никогда не потеряет миллионы, а бедный потеряет. Дай бедному миллионы, он его ну, потеряет. Потому что ну, в философии бедного человека только негатива, Богатого позитив. Вот, я думаю. Заниматься просто саморазвитием. И все. Спасибо большое. Интересно было вас познакомить. Ну, кто там молодежь должна заниматься? А еще? Ну, люди, которые имеют много денег. А которые не имеют много денег? Ну, так им нечего тогда давать, если у них вообще нет. Ну, денег. хоть в чем-то безвозмездно кому-то можно помочь? Конечно, можно. Например, знакомые помогли, заболел ребенок, не было там дорогостоящих препаратов, и помогли безвозмездно. Ну, те, у кого есть деньги, в первую очередь. А у кого нет денег? У кого нет денег, зависимо от ситуации. В детдомах как бы собирать игрушки на 19 число. Вот сейчас, на данный момент. Кто должен заниматься в наше время благотворительностью? Те, у кого много денег. А у кого немного денег? Ну, помогать, чем могут. Могут люди в наше время помогать, чем могут безвозмездно? Да, есть какие-то примеры, практика? Ну, пускай не вас, пускай знакомых. Хоть что у меня знакомые в детские дома отвозят вещи, которые уже не носят. То есть игрушки, которые, если дети повырастали уже, они не нужны просто дома. Они отвозят, и это практикуется. Просто сами собрали, нашли, собрали, да. что где нужно. Узнали, где ближайший детский дом, который нуждается, или просто даже детский дом, отвезли туда. Я даже не знаю тех, кто, наверное, зарабатывает. Такой стабильный какой-то доход. Но ну, не студенты же. Но ну, студенты могут в малости помочь чем-то. А в наше время вообще кто-то кому-то безвозмездно может помогать? Конечно, есть таких много людей. Но это единицы на самом деле. Как-то были на концерте в техникуме. И там была благотворительность для детского дома. То есть мы пекли пирожные разные. И кто хотел, брал пирожное, но вложил деньги. Почитает ну, сколько посчитает нужным. Ну, как бы помогаем, учились техниками, помогали и вещами, и книжками, и игрушками. То есть, кто чем сможет, тем поможет. У нас благотворительности нет, потому что у нас все на обмане строится. Все, например, социальные службы, которые этим занимаются, они могут как бы помочь. Но ну, а то, что у нас собирается на благотворительность, это полный бред. Ну, если кто-то должен помогать, так это только могут близкие родственники помогать. Только так? Ну, в наше время – да, потому что наш социум, он как бы не приспособлен нет тех средств, которые могут просто отдать те деньги, которые вот просто лишние. Лишних их нет. Кто должен заниматься благотворительностью в наше время? Молодежь. А еще? Взрослые. Те, кому не лень. Стоит растрачивать свое богатство только на себя. Это, ну, по крайней мере, как-то неправильно, что ли. И, ну, чувство неполное какое-то. А ты как считаешь? Также, потому что это единоличие, потратить все на себя деньги, а другому ничего не отдать. Это все. очень надо Ребята, как думаете, что нужно, чтобы человек полностью чувствовал себя счастливым? Деньгами можно обойтись или нет? Нет. А, а что ему самое главное? Счастье. Было? Счастье. А в чем счастье, как думаешь? Чтобы у него была семья или хотя бы близкий, которому он мог довериться в этой жизни. Ну, я, в принципе, тоже так же считаю. Что семья сам... и, ну, счастье. Семья, близкие, счастье. Да. Вот в чем счастье, да? Да. Спасибо, ребята. Ну, я частично периодически занимаюсь. И как волонтер лично. Ну и в фонде, да, там частично занимаюсь благотворительностью. Вот мы просто сегодня спрашиваем, пытаемся mm -hmm. понять, люди только обеспеченные должны этим заниматься, Нет. или все-таки каждый mm -hmm. может проявить? Конечно, Конечно, каждый. Вот, например, сейчас очень популярно в соцсетях. Мы часто видим, есть целые фонды, есть просьба, особенно вот эти сос там, где детки, онкобольные. То есть есть на популярных форумах, это мамские форумы. Да, чужих детей, чужого горя не бывает. И, это может в любой момент коснуться каждого. Поэтому, вот как есть разные акции там, по сдаче крови, мы тоже вот участвуем иногда. Это донорские акции, которые проходят в Киеве, в других городах. То есть мы тоже берем участие. И также считаю, что все мы под Богом, и каждый человек может отдать частичку себя, частичку какого-то своего там, заработка, какой-то процент. То есть я вот от своих продаж я всегда какой-то процент отдаю, прям отправляю на банковский счет деткам. То есть либо это онкобольные детки. С я с помощью интернета в основном, да, то есть есть проверенная информация, есть документы, есть официальные сайты, есть официальные фонды. И просто через Приват24 со своей карты на карту. Благотворительность нормально отношусь. Заниматься должны благотворительные фонды. Люди богатые только могут или среднего уровня тоже? Я думаю, среднего уровня тоже. Тоже могут да. помогать? А чем? Вот есть у вас что-то на практике? Может, ваши друзья, знакомые кому-то? На практике очень? я лично сам, ну, я тоже помогал. У меня девочка знакомая, которая тоже больна раком. Ну, как бы финансами немножко. Что мог, то помог. Как думаете, безвозмездно? Вот не берем вас сейчас во внимание. Люди вообще могут помогать друг другу? Думаю, что да. А если кто-то кому-то помог, помнит потом вот добро? Помнит, но я думаю, что все время все-таки забывается.